хорошо, продолжим. Ну, можно, чтобы поменять как бы репертуар, но чтобы не показался однообразным, разные буду песни петь, песни о душе. Там в псалтире есть выражение такое, как мех на слоне. Ну, когда-то я читал псалтырь, толкование на него, и оказывается, что как мех на слоне, это когда, допустим, мех, скажем, овчина упадет на снег, который настелился, а сам мех по себе скукоживается и сжимается от мороза. И вот мне хотелось при предстоянии души пред Богом описать. Моя душа, как мех на слоне, собрала дух пред алтарем и замерла вся в ожидании. Встречать и сердце бьет ключом, премудрость высшее молчание и созерцание без слов. Желаний краю предстояние в нетварном мире бьет поклон. Здесь слов излишнее течение. Замри, душа, и молча пой. Живись от вечного влечения, не посягая музы строй.